Сверлим отверстие под ручку шибера. Сначала маленьким сверлом, а потом сверлом побольше, чем сам диаметр прутка. То есть внутренняя у нас труба от нагрева может расходиться, подниматься вверх на несколько миллиметров, подниматься вниз. И пруток, который вот здесь будет вылезать, должен иметь хождение, то есть небольшой запас. Заранее подготовили пруток от поворотного шибера. Значит, он у нас здесь круглый, диаметром 10 миллиметров, а посадка в ручку имеет квадратное сечение. Поэтому пока здесь камня еще нету, мы сразу же из кругляка превратили пруток в квадратик. И проверяем, как у нас ручка будет здесь садиться. Как видите, все отлично. Наносим на шибер герметик черный, термостойкий, точнее нанесли уже. Здесь ближе к юбочке наносим более толсто, а где идет гофра, здесь потоньше. Потом я на палец одел кусочек полиэтиленки и уже пальцем аккуратненько здесь вот все размазал, распределил вот этот герметик, чтобы он был равномерно. Руки чистые и все сделано качественно. При таком соединении будет максимально газоплотный шов, то есть газоплотное соединение. Устанавливаем шибер на место. До самого конца я сейчас не буду опускать до самого конца, потому что мы сейчас будем одевать сюда плиту, и соответственно она нам будет мешать. Плиту мы с вами поставили, все отлично. И теперь шибер, можно будет его посадить точно вперед. Исправили мы небольшой косячок, и сейчас у нас должно быть все хорошо. Вот, отлично. Далее устанавливаем боковые детальки. Первая есть, сейчас скобочкой зафиксируем. И левая деталька. Тоже все готово. Отлично. Делаем разметку на последней плите под две вентиляционные решетки размером 140 на 270. И начинаем по углам сверлить отверстия. Сначала небольшим сверлом, а потом чуть больше. Делаем 4 отверстия на одной стороне и 4 отверстия на второй. Все готово, отверстия сделаны. Теперь по разметке мы болгаркой с двух сторон делаем прорези до отверстий, да, с одну решетку и вторую. А углы уже допиливаем обычным лобзиком, пилка по дереву. Здесь дам вам небольшой совет. Если при строительстве печки или камина что-то из плоскости временно вылезает травмоопасное, вот как, допустим, вот этот у нас пруток, ручку мы будем ставить уже позже, я рекомендую сюда что-то одеть такое мягенькое, чтобы не поцарапаться, не получить травму. К примеру, поступить вот таким образом. Просто на пруток намотал подложку под ламинат. И сейчас будем с Михаилом здесь работать. Соответственно, мы не поцарапаемся. Я немножко опоздал, хотел вам показать, как мы лобзиком допиливаем эти уголки. Но суть в следующем, что болгаркой с двух сторон пропиливаем, у нас получается здесь сквозной рез. Но до угла он не доходит. И, соответственно,
мы подкладываем сюда картоночку и уже берем лобзик и допиливаем вот этот уголок. А картонка нужна для того, чтобы от вот этих полок лобзика на облицовке не оставались следы. То есть если картоночку не положить под вот эту губку, то когда угол допиливается, на лицевой поверхности, если с лицевой вы пилите, будут маленькие-маленькие царапинки. То есть мы уже как-то один раз обожглись, когда первый раз выпиливали, и вот я вам советую, что под вот это место просто картонку подложили и все, то есть никаких царапин не будет. Разложили на полу верхнюю деталь, это уже перекрытие камина, крышка, состоящая из 4 деталек, правая, левая и 2 посередине. Сделали разметку, определились, где у нас будет выход дымохода. Он у нас четко по центру. Сделали разметку по трубе. А здесь добавили приблизительно 8 миллиметров с запасом, потому что эта труба, которая будет выходить, она должна иметь зазор от облицовки. Этот зазор, который у нас будет, мы его сделаем термоизоляцию белым керамическим шнуром. То есть у нас все будет здесь продумано, и в то же время коэффициент расширения здесь сохранится. Ну а выпиливать будем следующим образом. По наружной разметке сделаем достаточно много отверстий сверлом, а потом лобзиком пройдем. После лобзика уже доработаем вот этот край, чтобы он был ровный, болгаркой. Итак, работа движется. Подошли к установке перекрытия камина. Выполнили полностью термоизоляцию задней стенки. По периметру буквы Г закрепили силовой профиль, чтобы верхняя крышка имела опору для удержания. То есть, чтобы она на чем-то сзади держалась. Понятно, что просто на вату крышку тяжелую нельзя ставить. Отверстие в перекрытии камина подготовлено с запасом. Сейчас ставим мы одну секцию, наносим герметик. Выводим ее вот до этого уровня. И, соответственно, следующий шаг — это крышка. Много герметика не бывает. Надо как следует загерметизировать. Берем волшебную мазилку и распределяем все равномерно. И руки чистые. Понятное дело, когда труба садится с герметиком, появляются излишки. Излишки мы сейчас снимем таким же образом. Михаил оденет на палец волшебную перчатку и снимет излишки. Они пойдут уже дальше для следующей секции. Сборка угловой облицовки из талькохлорида завершена. Нам осталось вывести дымоход, установить решетки, заказать, изготовить декоративную рамку, которая будет закрывать лишние вот эти все щели вокруг топки. И также нас заказчики попросили облагородить газобетонную противопожарную стенку, вот эту, которая буквой Г. Монтаж дымохода я не буду вам показывать. Здесь, в общем-то, ничего интересного нету. Монтаж производится согласно норм. Надо выдерживать, безусловно, все противопожарные мероприятия, все расстояния. Второй рабочий день подходит к завершению. Мы с Михаилом немножко утомились, идем отдыхать. Продолжение отделки этого камина приблизительно дня через 3. Наношу я небольшой слой, толщина приблизительно 2-3 миллиметра. Ну а рисунок можно создавать различными путями, тут кто как хочет.